Индустрия компьютерных игр и ее взаимодействие со специалистами в области искусства становится актуальной проблемой наук об истории и теории культуры. Каждый такой проект, как кино, нуждается не только в качественном визуальном решении, но и в определенной продуманной звуковой дорожке, диалоге, саундтрек и эффекты. Так, с момента своего появления видеоигры стали закладывать основы самостоятельной сферы музыкального контента, а каждый такой проект, в зависимости от задачи автора, обрел уникальный узнаваемый образ. Стимпанк уже давно сформировался как стиль и обрел множество поклонников. Джон Манн, например, в своей энциклопедии научной фантастики пишет, что сам термин «стимпанк» произошел от дизельпанка или киберпанка. Стимпанк — это воплощение альтернативного мира Великобритании XIX века. Также есть следующие характерные черты этого стиля, которые выделяются в литературе. Например, ретроградный пессимизм или тоска по невозможному, философия инженерного безумства, доведенного до гениальности. Стимпанк часто воспринимается не только как стилизация знакомых технологий под времена викторианской эпохи, но и целое явление в современном искусстве, основанное на эстетике индустриальных технологий и механизмов. Основоположником стиля в игровой сфере стала The Eidolon 1985 года от компании LucasArts, и тем не менее более узнаваемым для этого направления стал проект Сибирия от Бенуа Сакаля. И учитывая, что эта игра была представлена в 2002 году, именно она зарекомендовала себя как носитель эстетики стимпанка и укрепила значимость этого явления для широкой публики, что представляет особый интерес для рассмотрения этой виртуальной реальности. Более того, многие исследования направлены на изучение именно визуальных особенностей этого стиля, что актуализирует вопрос изучения саунд-дизайна в стимпанк-сюжете. В наиболее полном виде стилистика стимпанка представлена на первой локации в городе Владилене. Главная героиня Кейт Уолкер встречается с первым механическим человеком при входе в гостиницу. Автомат-консьерж приветствует девушку. Он подъезжает к входу в здание, снимает шляпу и кланяется. Движение по рельсам сопровождается лязгом соприкасающихся металлических деталей, а поклон — скрипом старых металлических элементов. Каждое из движений сопровождается характерным звуком. Именно подобное сопровождение дает игроку понять последовательность действий, определить материал, из которого сделан автомат, насколько старый или новый механизм находится в его основании. Так, каждая деталь имеет свое звуковое оформление, способствующее более глубокому погружению игрока в качественный, хорошо проработанный виртуальный мир. Мы увидели, что в интерьерах Кейт встречают небольшие приборы, которые помогают ей выполнять какие-то простые задачи. Позвонить, вызвать портье, сделать печать у нотариуса. И многие из них, в основании многих из этих приборов, находятся пружины, и звук сжатия этой самой пружины сопровождает это взаимодействие с предметом. Продолжительный звук работы пружины
опускание рычага или, может быть, работы с подъемными механизмами может создавать слуховую иллюзию продолжительного действия, выполняемого с усилием. То есть тяжелый предмет или с трудом перемещающаяся часть конструкции. В любом случае есть некоторая разница, поэтому специфика создания определенного звука, связанного с напряжением, с приложением усилий для того, чтобы выполнить определенную задачу, даже с помощью автоматона, все равно имеет некоторую разницу. Наиболее ярко, тем не менее, работа автоматонов, эстетика механизации, обилие шестеренок и покрытых ржавчиной старых приборов представлены на фабрике семейства Фаральбергов. В основе звука, создающего представление оживленной работы предприятия, шум водяного колеса. Тоже один из вероятных признаков стимпанка. Не только вода, вернее, наоборот, не только пар, но и вода может служить основой работы определенного аппарата. Так, при необходимости на фабрике создаются необходимые героине предметы. Автоматоны на конвейере, а также механические погрузчики издают такие же скрипучие звуки, как и другие механизмы в городе. Поворот головы, подъем руки, процесс опускания предмета состоит из скрежета металла и вращения шестеренок. То самое обеспечивает движение путем определенной последовательности действий. Локомотив – очень значимая деталь для стимпанка, заслуживает отдельного внимания. Как отмечают исследователи, паровоз, с одной стороны, воспринимается как символ эпохи, двигатель исторического прогресса, с другой – сознание современного человека наделяет техническое средство эстетикой, конструирует его идеальный образ. Звук движущегося поезда сопровождает игрока в каждой локации. Кроме того, каждая точка дает ему собственную характеристику, и разная скорость, резкое или плавное торможение, стремительно проносящийся мимо или резко стартующий, различные состояния движения локомотива сопровождаются отдельным набором эффектов. И колеса, соприкасающиеся с рельсами, звон металла, стук деталей поезда и его распространение в пространстве создает целостное описание настолько важного для игры и стиля в целом объекта. Двигаясь дальше на восток, герои делают ряд остановок, где уже в меньшей степени, но имеют дело с автоматами и механическими приборами. Например, у входа в здание Бракштадтского университета установлен музыкальный автомат. Небольшая сцена на постаменте, где размещены несколько фигур со скрипками. Задача главной героини – починить механизм, приводящий в движение шестеренки. Так обеспечивается работа автоматов, которые исполняют заданную мелодию. Музыка сопровождается звуком вращающихся деталей. Так создается ощущение полной автоматизации процесса. Помимо звуков, исходящих от автоматов или элементов геймплея, важно отметить и работу игрока с интерфейсом. В
Вкладка с набором инвентаря включает в себя вещи и документы. Выбор предмета или закрытие книги после прочтения сопровождается щелчком, напоминающим стыковку двух деталей. Так, звук механизма сопровождает действие игрока, отмечает выполнение определенного задания или наличие предмета. Так, звуковое сопровождение компьютерной игры выполняет важную функцию в погружении игрока в цифровую реальность, ознакомление с этим виртуальным миром. Авторы получают возможность представить более качественный и цельный проект, самостоятельное художественное решение, максимально приближенное к реальности. Игра «Сибирия» — это возможность услышать стиль, воспринимаемый в первую очередь через визуальные образы. Каждый элемент изобразительного ряда имеет свой звук, решающийся и рождающийся из движения или взаимодействия определенных предметов. Ключевые источники — это шестеренки, обеспечивающие работу механизмов, автоматы в момент выполнения задания, а также поезд. Звук каждого отдельного предмета или в каждом отдельном случае может отличаться. Размеры предмета, особенности локации влияют на громкость, интенсивность, что обеспечивает разницу восприятия. Важно и то, что каждая локация имеет свою музыкальную характеристику, в то время как саунд-дизайн представляет единый, проходящий через всю игру стиль. Автоматы Ганса Форальберга, которые по мере продвижения видит и ремонтирует Кейт Уолкер, расположены по всему маршруту. Так и получается, что заводные механизмы, то есть суть, в некотором смысле олицетворение стимпанка, позволяют услышать и понять этот феномен несколько иначе. То есть подобный пример, такая игра позволяет значительно расширить понимание и восприятие этого феномена. Потому у изучения стимпанка как звукового явления есть ряд перспектив. Собственно, этим и будем заниматься в дальнейшем.